Сейчас подстрижемся и летим в Вологду. У-ху! Время. Все, подстригся, все с парикмахерской. Сейчас поедем в Вологду. Ну, Макси или нет? Кофе. Раф. Ванильная молоко. Ванильная водка. Стоит с камеры, фотоаппарат. Пиво не болей. Закончил. А не тебе, а ему. Ты что, ебать? Давайте бритвы сейчас еще бахнем сверху. Голова дырява была. Подзатыльников ебать. Леща. Мы посидели так еще какое-то время и пошли с Гошей спать к нему домой. На улице дул холодный ветер, я был в шапке и капюшоне, но увидев, как лысая башка посинела, решил отдать ему свою шапку. Кстати, здесь мы надуваем мне матрас. Хули ты снимаешь так? Ладно, простите. Заткнуться? Да. Ладно, я заткнусь. Пацан реальный, блин. Хули ты снимаешь? Ладно. Пёк против женщин. Снимаешь? Ага. Что, снимаешь? Что снимаешь? Как он ходит, блядь? В Англии. Понял? Делают вид, что запечаток. Потом второго типа посылают, он тоже хочет проверить. Низа. Во время прогулки у меня сел телефон, и я попросил видео у ребят. Ебашь короночку. Так он говорит, полицейские идут, да стой, я не могу, говорит. Он стоит, 3 милиционера стоят, махает, а у меня банка пива в кармане нафиг. Илюха одну пьет, вторая уже тут пошла. Я уже допил. Видеовлог. От Череповца до Вологды. Влог номер 2. Я Мончегорск. Видеоблогеры. Тебя не снимают. Доказательство. У себя камень стоит. Он еще и пить еще успевает. Ты что, еще камень что ли? Я потом монтировать это, Илюха, кстати. Я тебе столько видосов скину. Охрана, подъем. Даже Егорыч легенда. И Костян еще будет легенда тоже. Сделал в карман? Гоша вообще без проблем. Я хочу взять воз под питье. Да. А хочешь померить? Что, дурак, что ли? Снимаешь? Ты что, снимаешь? Снимаю. Вопрос. Вот эту тему. Просто под дабстеп это все. Обзор машины, знаешь, вот это вот. Выбил. Камеру выбай. На.
Здоровенько хуяч. Так аптечись. Сейчас смотри в конце. Ты куда полез-то? Больная, сука. Пока мы шли до магазина, мы решили запустить первый стрим на Твиче. Было очень смешно, но, к сожалению, записей со стримов не сохранилось. Чтобы вы понимали, до магазина идти 10 минут, а мы шли час. После того, как мы сходили в магазин, мы посидели еще пару часов и разошлись. Солнце, песочек, пляж был здесь. Лужу выхлебал нахуй. Вот такое доброе утро было у Егора. Ой, ну ладно, и так нормально. Сын, вставай. В школу пора. Уже шаг стоит. Вот такая классная вышла встреча. А я поехал домой. Let's raise our hands, let's sing and dance. I know I'm here to save you. I know I'm here. Через неделю Егор тоже уехал домой.